Всем доброго времени суток, подписчики канала Реальная Качалочка, спортсмены и просто люди, которые ведут здоровый образ жизни. Все те, которые не пропускают наши видео. Итак, с вами снова Реальная Качалка, и сегодня тема нашего разговора пойдет, как лечить горло и как вообще лечить дыхательные пути, если у вас першит или появился кашель. На сегодня, на данный момент на рынке огромное количество рекламируемых и нерекламируемых лекарств, всяких леденцов. И сильно не знаешь даже, что выбирать. Мы решили заняться этим вопросом. И сегодня мы покажем вам те продукты, которые реально работают, и за которые мы в ответе. Итак, если вы заболели или у вас просто першит горло, пропал голос, то есть или появился кашель сухой в основном, или даже уже влажный. Есть два продукта. Кому какой больше подойдет, решайте сами уже. Мы вам не советчики. Но мы вам покажем то, что лоры, те же самые, рекомендуют. Нормальные лоры, проверенные препараты. Чтобы вы пришли в аптеку и сразу сказали, вот то-то, оно точно поможет. Итак, есть такой препарат Фолиминт. Есть вот такие таблетки под названием Исла. То есть и то Реальная Качалка рекомендует. Исла — это леденцы таблетированные. Довольно-таки тоже не дешевые по сравнению с Фолиминтом, но получается на масляной основе. Если будете брать, там тоже, по-моему, там несколько видов их есть. Надо брать минт. Именно с ментолом лучше работают. Запомнили название, да? Исла. Я сейчас тоже применяю их, тоже горло заболело. Вот эти пью именно, эти Исла. Фолиминт очень хорошо для голосовых связок, то есть даже те, которые певцы поют, там, у кого посаженное горло, или есть фибромы на горле, Фолиминт отличное для этого средство. Тоже. Его я не знаю, почему сильно врачи не рекомендуют, но классный препарат, я его советую. Всем и так распаковываем, смотрю, сразу вам показываю. Такие вот таблетки белого цвета, дрожжи. Если в коробке получается их 20 дрожжей, то есть не получится вам купить по одной пластинке. Вот так вот выглядит. Инструкция. Читать не будем, просто такая инструкция. Захотите, нажмете на паузу, почитаете, тут хорошо все видно. Так. Значит, как применяется? Применяются, лично мы рекомендуем 3-5 раз по одному леденцу, или то, или это. То есть 3 минимум каждый. Пьется в основном, врачи говорят, как надо пить. То есть вы выполоскали горло, если есть возможность, и потом уже принимаете. Просто рассасывая, что те. Желательно после того, как вы рассосали, 30-40 минут не употреблять никакой еды и не пить никаких напитков. Будь то кофе, будь то какие-то холодные или горячительные напитки. Поняли, да? Это обязательно. Но если есть возможность, лучше перед тем, как рассасывать их, лучше выполоскать горло. Тогда эффект гораздо усиливается. Также, если вы ложитесь на ночь спать, то есть перед сном, тоже обязательно, желательно на ночь выпить такой леденец. Тоже эффект будет очень сильно увеличен. В общем, Реальная Качалка, хоть Исла, хоть Фолиминт, рекомендует. Однозначно считаем, что эти препараты работают и помогают устранить боль в горле, убрать ваш сухой кашель или полечить ваши голосовые связки. Все, всем спасибо за внимание, ставим лайки и подписывайтесь на наш канал Реальная Качалка. Все, не болейте, ребят.